Всем привет, мои хорошие! Я сегодня, смотрите, в каком костюмчике. Будем сегодня мы наряжать елку, наконец-то. Хоть и такое состояние не очень хорошее, больное, но елку нужно нарядить, потому что Софиюша просит, чтобы мы ее нарядили. Там он, Паша у нас пошел ее доставать, елку и мой камин, который мы делали с Пашей вместе. Наш декоративный камин. Так что мы сегодня будем наряжать зал. Будем наряжать елку, наряжать наш камин, наводить, делать, в общем, красоту будем. Вот наш камин. Сейчас елочку будем доставать. Что, все, что ли? Я тут тесто замесила. Начинает уже подходить. В общем, решила сделать сосиска в тесте. Уже нам надоели эти супы. Хочется что-то такого покушать, печеного. Поэтому в духовке буду делать, не заморачиваться. Просто сейчас их налеплю, в духовку отправлю. И вуаля, готово будет. Получилось 16 сосисок в тесте. На 20 штук мне не хватило теста. Тесто такое получилось чуть-чуть жидковатое. Не люблю такое тесто. Ну вот, что получилось, то получилось. Сейчас духовка у меня согреется, и мы отправим в духовку. Тут я еще по ходу дела делаю шарлотку. Вернее, уже сделала. Сейчас тоже отправим в духовку. Знаете, как говорится, мне нельзя делать два дела сразу, потому что я про сосиску в тесте забыла, и они стали прям чересчур коричневые. Ну, вот такого примерно цвета. Не буду показывать, мне стыдно, что у меня получилось. Пока вот резала яблоки, про сосиску в тесте я забыла. Ну, наверное, думаю, что я не забуду про шарлотку. Ну как? Не понимает. Ой, тронешь и все, и капут. Все, спасибо. Я буду тебе помогать. Елочку. Вот такую. Отсюда ложи. Укуси меня, пчела. Ложи быстрее. Все. Пошли к маме. Быстрее. Укуси меня, пчела. Сюда ложи. Нет. Вот сюда. Укуси меня, пчела. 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 Почти все. Иди. Укуси меня, пчела. Укуси меня. Только не теряла.
чудо. Я хочу обезьянку. Обезьянка. Где же обезьянка? Наша обезьяна. Где же ты, обезьяна? Не надо так делать, подожди, вот сюда надо складывать. Я буду вам. Или не кидать стеклянные, не кидайте, здесь еще стеклянные игрушки. Ой, еще одна такая же. Вот. Жалко, не Только вот так. У нас до сих пор еще есть советские игрушки, стеклянные, они целые. Это у нас Дед Мороз, а вот это у нас Снегурочка. Вот еще. А это вот что. Это ангелочек. Ангел. Шишки советские. Дай мне ангела. Вот, еще шишки. А вот В еще общем, один вот они. ангел. Вот еще. Вот Это еще у нас один ангел. Аладдин советский. Вот, в принципе, все стеклянные, они еще Еще все один Советского ангел. Союза остались. Такие же ангелы. Вот этот зайка. У меня в детстве тоже такой же был. Такой же зайчик. Это моя не нарисована. Тогда тут вам.
Ну, он только тут Витя был. Нет, он в комнате. Не трогать. Это не игрушки. Я тут Это не играться. не хочу оленя. Подожди. Аккуратненько. Это что, олень? Почему у него такие глаза? Такие. Кучу. Почему у него кучу? Вот так. Иди делай казахский. В прошлом году. Ой, давно. Кто ему телефон разрешила? Ага. Илюше. Да. Ему надо уроки делать. Ой, домик какой-то. Розовый. Да, потому что она высохла и затрусила. Нет, ну не сейчас, давай. А это кажется такая.
сюда. Вот сюда. Нет, большую сюда прилепи. Большую прилепи туда. Нет, нет, плохо. Большую ставь сюда. Большую. Нет. Ну да. У нас до сих пор вот такой вот есть домик. Он внутри светится. Это тоже советский. Тут даже... А, нет. Я клею. Наклейка раньше была. Сколько он стоил, но нет уже. Мама, я клею. Ну, нет, туда, куда ты клеишь. К вечеру решила пожарить блинчики. Осталось у меня штуки 3 еще дожарить. И все, сейчас будем чай пить. Что сегодня на меня нашло, я не знаю. Вроде бы и болею, но хочется чего-нибудь вкусненького поесть. Будем блинчики со сметанкой кушать. Это что? Итак, Ты что делаешь? это такая штука, чтобы кидать смайликов. Это такой наборчик. Ой, Блинчики готовы. Наконец-то. Думала, никогда не дожарю. Я тут сижу, снимаю свое потихоньку золото. Мне написали комментарии, только я их увидела вот сейчас о том, что нужно снять золото, что коронавирус притягивается якобы к золоту. Так что сейчас поснимаю свое золотишко. Маме пойду скажу, чтобы она сережки сняла. В общем, я вам в начале влога так и не рассказала, какие у нас новости, как мы вообще себя чувствуем. Чувствуем мы себя все так же. У Пашиной мамы до сих пор стоит температура, она не падает, почему-то вот держится и все. Лежит она целыми днями, себя плохо чувствует, температура вот держится, и, видимо, от того, что когда температура, у тебя нет силы, она вот лежит. Тем более она в возрасте, ей уже за 60, и она как раз находится, да, вот в зоне риска, как говорится. В общем, вчера мама позвонила нашей медсестре, говорит, а почему вы лекарства не привозите, потому что я, говорит, там узнала, другим больным лекарства привозят, а вы нам лекарства так и не везете. А она, что вы думаете? Она говорит, а вы что, говорит, болеете? У вас что положительно? Она даже и не знала о том, что результат пришел положительный, о том, что мы вызывали врача. Я не знаю, звонили в нашу поликлинику, вызов делали именно в нашу поликлинику, почему наша медсестра ничего не знает. Такое ощущение, как будто она с луны какой-то упала. В общем, вчера целый день мама ей звонила, она говорит, я не знаю, какие вам лекарства нужны, я не знаю. И сегодня утром опять она звонит, но трубку-то не берет. Ну и мама позвонила в Минздрав или облздрав, в общем, я точно не знаю, поправьте меня, если вы знаете. В общем, позвонила туда, сказала, почему кому-то лекарства вы возите, а кому-то нет. И вот уже после 6 наша медсестра принесла маме лекарства. Про детей еще нам не звонили, какие у них результаты на тест. Я прям переживаю, если честно. Но, а с другой стороны, знаете, вот столько видео пересматриваю в ютубе, пока вот вся планета ведь не переболеет, так и будет вот эта вот вспышка, да, болезни. Так что нужно принять, наверное, переболеть как грипп. В принципе, вот так вот, друзья. Такое вот чувство
слабости, вообще хочется валяться, но валяться не получается, потому что дети, ну, нужно что-то готовить, они вот попросили блинчики, попросил Илюша пирог какой-нибудь спечь, София попросила сосиска в тесте, а я их сожгла. Ну ладно, блин, завтра сделаю сосиска в тесте, а сегодняшний полакомится граф черными. Ну, блин, мне вообще нельзя одновременно два дела делать. Раз, два, три, елочка горит! Ура!